Вітаю вас! Коли мова йде про майно, яке треба розділити між подружжям, ми чомусь завжди згадуємо ту саму казку про двох маленьких ведмежат, які намагались розділити сир і запросили за допомогою до себе лисицю. Але ж, чим закінчилася та казка, ми всі з вами добре пам'ятаємо, і саме тому, щоб уникнути тих проблем, які... Стосувались нерозумних ведмежат, треба мати уявлення про майно та методи його розподілу. А для того, щоб з'ясувати ці та багато інших питань, ми розпочинаємо цикл юридичних передач, яких будемо висвітлювати проблеми, що хвилюють багатьох. Спонсором цих передач є юридична кампанія Альфа. І сьогодні ми запросили до себе в студію людину, яка є досвідченим адвокатом і відомим адвокатом у нашому місті. Це Тетяна Первушина. Вітаю вас, Тетяна. Доброго дня дуже вдячна, що ми розпочали цикл цих передач, тому що дійсно це проблеми, які хвилюють багатьох, і небагато людей мають можливість дізнатися дізнатися про це самостійно. Отже, щоб розпочати нашу розмову, пропоную розібратись, що таке особиста приватна власність кожного субру. Угу. Личной частной собственностью каждого из супругов является имущество, которое было приобретено ими еще до брака. Также это имущество, которое было приобретено э, во время брака, но в порядке, скажем, по наследованию, либо по договору э, дарения. Также это имущество, которое было приобретено во время брака одними супругов, но за его личные денежные средства. Нужно сказать о том, что имуществом э, личной частной собственности являются также и вещи индивидуального пользования и ценности. А что относится до речей особистого вжитку к вещам индивидуального пользования можно отнести. Прежде всего, это э, одежда, обувь, э, аксессуары, какие-то косметические средства. Что касается ценностей, то понятие ценности в законодательстве Украины на сегодняшний день, к сожалению, отсутствует. Поэтому, ну, как правило, сюда относят э, изделия из драгоценных камней, металлов, антикварные вещи. К личной частной собственности относятся также и э, те денежные средства, которые были получены в качестве возмещения морального или материального вреда. Например, э, машина, которая является личной частной собственностью супруга, попала в ДТП. И даже если э, решение суда о том, что взыскать с третьего лица э, моральный вред и материальный в пользу супруга будет исполнено, то в этом случае супруга не будет иметь никакого права претендовать на эти денежные средства. И это вполне логично, поскольку данная вещь будет э, приведена в тот вид, которым она была первоначально. Иначе э, у супруги появится новая норковая шуба, а э, у супруга останутся проблемы с разбитой машиной. И если ее вовремя не отремонтировать, она начнет ржаветь и станет только ему не нужной и его супруге, ну и вообще утратит свою ценность окончательно. А чьей особой стоварственностью человека, чьей дружины страховая сумма? Страховые суммы могут быть как личной частной собственностью, так и общей совместной собственностью. Все зависит от того, за чьи денежные средства были внесены страховые взносы. Если это денежные средства из общего бюджета, общая совместная собственность, то в этом случае страховые взносы будут являться объектом общей совместной собственности. Если же страховые взносы выплачивались из как личная частная собственность одного из супругов, то естественно тогда и страховые суммы, полученные по страхованию, будут являться непосредственно личной частной собственностью одного из супругов либо другого супруга. Собственники имущества определяет режим владения и пользования своим имуществом. Например, супруг, который является собственником квартиры, может разрешить проживать в этой квартире, скажем, своей теще. Либо машина, которая является собственностью супруги, может быть передана супругой в пользовании ребенка своего мужа от первого брака. Тоже возможно. При этом в законе четко сказано о том, что при отчуждении имущества, которое является личной и частной собственностью, должно всегда учитываться мнение других членов семьи и прежде всего детей. Однако санкции за нарушение такого требования в законе не предусмотрено, поэтому собственник имущества имеет право распоряжаться своим имуществом по своему усмотрению, не спрашивая разрешения у других членов семьи, в том числе и у второй половины. А в каком выпадку майно одного из подружек может стать спильной властностью? Да, такие случаи бывают. В частности, например, если один из супругов участвовал своими трудовыми какими-то взносами, либо если имущество, которое являлось собственностью супруга, существенно увеличилось за время брака обоих супругов. Давайте рассмотрим такой вариант. Супруг являлся собственником загородного дома еще до брака. Во время брака и супруг, и супруга преобразили этот дом до неузнаваемости. Скажем, вместо маленького домика, на месте маленького домика стоял большой двухэтажный особняк с теннисным кортом на крыше и со спортзалом на нулевом уровне. В этом случае, конечно же, супруга имеет право обращаться в суд и признавать данный дом объектом права общества и местной собственности. Почему? Поскольку во время брака были вложены и денежные средства из общего бюджета, а также трудовые какие-то ресурсы. То же ситуации она индивидуальная, может быть, даже редкие Різні шляхи вирішення вирішення цього питання, проблеми. так? Конечно. Дуже цікава у нас сьогодні така тема. Я пропоную нам перерватися на невеличку рекламу і повернутись до нашої розмови. Будь ласка, дивимось рекламу. Чи мы вернемся за наши разговоры. говорим о материалах и методах его распределения. Татьяна, вернувшись к нашему диалогу, хочется все-таки выяснить для себя, но с профессиональной точки зрения, что такое общая власть? Общество и местная собственность у супругов является все имущество, которое было приобретено ими во время брака, независимо от того, что один из супругов не имел по положительной причине какого-то дохода или заработка. Это и пенсия, и различного рода заработная плата, спендія. Это э имущество, которое было приобретено: квартиры, дома, парагоды. Это всё является объектом общей совместной собственности. Незалежно від того, маленьке воно, це майно чи велике, так? Да, может быть микроволновка, может быть дом какой-нибудь, это всё является объектом общей совместной собственности. Всем wiadomo, що коли подружжя на жаль, розходиться, вони мають право розділити майно. А чи мають вони таке право, якщо немає фактора злучення? Конечно, имеет. Имущество можно разделить как во время брака, так и после его расторжения. И если стороны могут договориться, то они могут это сделать по взаимному согласию, скажем, по договору. А если они не могут договориться, в этом случае им нужно обращаться в суд и в судебном порядке определять, кто, что, к кому, к чему относится? А если это мое значит, есть имя, mm -hmm. так? Оно есть в собственной Оно может быть как личной частной собственностью, так и общей совместной собственностью. Все зависит от того, кто, где, когда приватизировал данное имущество. Если во время брака супруги, проживая в квартире, участвовали в приватизации в одной квартире, и участвовали оба в приватизации, в этом случае это будет общая совместная собственность. Если во время приватизации один проживал на одной улице в одном квартире, в другой проживал в другом в другой квартире, то в этом случае его приватизированное имущество будет являться каждого из супругов, будет являться его личной частной собственностью. Все так интересно, Вот если уже есть выпадок раздела майна, так, чи, какие есть спи́льные властности у обоих с подружек, чи будут вот эти части равными? В принципе, по закону э, четко сказано о том, что во время брака все имущество, которое было приобретено, и если оно делится, то оно делится э, пополам, поровну. Но есть нюансы. Если, например, один из супругов, каким-то образом э, ухудшался материальное состояние э, общего имущества, либо не заботился о, ним, о об этом имуществе, то в этом случае, конечно же, по решению суда, э, доля одного из супругов может быть существенно увеличена. Татьяна, я знаю, что вы адвокат, и да. практикующий адвокат. И мне кажется, что такие вопросы, оно ее таким, звертаются ким звертается наичастейше, если дитина залишается с одним из подружек, что это влияет на размер части, которая ей залишается? Если даже дети проживают, например, с мамой, то увеличить долю в общей совместной собственности только из-за того, что дети остаются проживать с мамой, не представляется возможным. Можно увеличить только в том случае, если папа на содержание этих детей платит недостаточное количество элементов и недостаточно этих денег на духовное, физическое развитие детей. То в цьому випадку, звісно ж, мама може звертатися в суд з іском і э, требувати суді на порядку э, передати їй більшу часть. Розумію, що всі випадки він вони настільки індивідуальні і треба на 100% звертатись до фахівця, тому що самостійно ну, немає такої можливості розібратись. А ось ще питання: якщо припустимо під час шлюбу. У нас одна, одна або один з подружжя клали гроші на депозит на своє особисте ім'я, свої особисті гроші, але ж вони прийняли таке рішення розірвати шлюб і розділити майно. Ці гроші, яка їх доля? Слід під поліч, що існує таке поняття, і це презумпція права спільної сумісної власності, тоть у все майно, яке було приобретено придбання во время браку, являється личною, я прошу прощення, являється общеспільною сумісною власністю супрунгов. Следовательно, и, и даже если денежные средства были положены на депозитный счет а, одного из супругов, то в этом случае все равно этот депозит а, будет а, объектом раздела и будет а, делиться пополам. 50% мужу, 50% супруге. Только в том случае, если, а, ну, предположим, такая ситуация, а, супруга положила на депозитный счет денежные средства на свое имя, это все происходило в период брака. Потом происходит расторжение брака и, понятное дело, в следующий момент – это раздел имущества. Супруг имеет право претендовать на те денежные средства, которые были положены супругой на депозитный счет на свое имя. И только если супруга докажет о том, что эти денежные средства являются ее личной и частной собственностью, то они не будут объектом раздела между супругами. Что это может быть? Например, это может быть договор дарения. Предположим, папа или там мама подарили денежные средства в размере 5000 долларов США непосредственно своей дочери. И есть договор письменный оформленный о том, что папа Чтобы подарил маме. доказы, так? Папа подарил да, своей дочери это, это имущество. Именно денежные средства. И эта сумма денежных средств потом уже была внесена на депозитный счет именно жены, супруги. Угу. Если этот договор есть хотя бы это договор, это уже можно говорить о том, что эти денежные средства являются ее личной частной собственностью. Если этого договора нет, то, естественно, все имущество, которое было приобретено, и все, все денежные средства, которые были положены на депозитный счет, будут являться объектом общей совместной собственности. И будут, понятное дело, раз, подлежать разделу. Наша разговор с каждой хвилиной стаёт более интересной, но мы майму прерваться еще на рекламу. Повернемся до нашей студии после рекламы. Мы поворачиваемся за нашей размовы и хочу запитать вас про те, какие есть за собой разделу майна. Способами раздела имущества может быть следующее. Это, прежде всего, имущество делится в натуре, если можно его разделить и при этом его целевое назначение не утратится. Например, строительные материалы доски или там цемент в мешках, которые есть. Неделимые вещи присуждаются одному из супругов. Что касается вещей для профессиональной деятельности, э, например, музыкальные инструменты, медицинское оборудование, то оно присуждается тому из супругов, кто пользовался и использовал данные инструменты в процессе своей деятельности и продолжает им пользоваться. Но при этом э, стоимость этих вещей, конечно же, будет учитываться при разделе остального другого имущества. Например, муж – физическое лицо предприниматель, в видах деятельности которого значатся перевозки. Для его деятельности супруги во время брака приобрели машину. Супруги расторгли брак, либо расторгают брак и начинают делить имущество. В этом случае данное автотранспортное средство может быть оставлен за супругом в том случае, если будет ходатайство о том, что он просит оставить это имущество ему, и если будет доказательство того, что супруг использовал данный автомобиль для своей профессиональной деятельности. Квартира может быть разделена в натуре в том случае, если можно выделить отдельные комнаты, отдельные выходы в этой квартире. Если такие выходы выделить невозможно, отдельно разделить квартиру, то в этом случае квартира будет собственностью одного из супругов а э, денежные средства, компенсация, будут выплачены другому супругу. Но выплата компенсации другому супругу возможно только с его личного согласия. Если квартиру невозможно разделить в натуре, то возможно определить порядок пользования данным имуществом. Но для этого должен быть заявлен иск заинтересованной стороной. Это же так очень индивидуально. Вот мы сказали про депозитные деньги, так? и мне пришла на думку такое вопрос, что касается кредитов. Сейчас такой час, на жаль, что мы все, не ну, все, но много из нас зависит от цих кредитних сум. Що стосується кредитів, як вони будуть розподілятися між подружжям, якщо вони вже розлучаються або не розлучаються, просто розділяють своє майно? Для того, щоб розібратися в питанні кредита, потрібно визначитися, яким чином відбувається приобретення речі. Прежде всего, заинтересованные лица, супруги, обращаются в финансовое учреждение, которое выдает им денежные средства в пользование. Далее эти стороны, супруги, они обращаются непосредственно к продавцу имущества, приобретают имущество, оставляют там денежные средства и стали, становятся собственниками данного имущества. В этом случае, когда стоит вопрос раздела имущества, то то имущество, которое было приобретено вот в браке, оно является, вот, вот машина, предположим, приобреталась в кредит, как говорят. Но на самом деле она является собственностью, а э, обязанность остается у супругов по выплате денежных средств. При разделе совместно нажитого имущества будут подлежать делению не только э, вещи, деньги, но и обязанности. Вот такая ситуация. Особа, еще до вступ, до шлюбу, придбала себе какое то майно у кредит. Угу. Потом, уже склавши шлюб, эта особа продолжала выплачивать этот кредит. Причесшего в час разделить ему имущество, uh -huh. как будто с тем объектом, который был взят в кредит еще до складания uh -huh. шлюпа. Ну понятное дело, что если имущество приобреталось до брака, то в этом случае это имущество является его личной частной собственностью этого супруга. Но поскольку во время брака происходили выплаты денежных средств, денежных сумм по кредиту, то в этом случае супруга при разделе имущества теоретически имеет право претендовать на одну вторую часть потраченных из общего семейного бюджета сумм. Супруг ведь может доказать, что денежные средства, которые оплачивались по кредиту, являются его личной частной собственностью. Поэтому здесь ситуация, конечно же, двоякая. А еще такие питания. Uh -huh. Если шлюп не был зарегистрирован официально, то есть uh -huh. так называемый громадянский брак, но я знаю, что такого словосполучения громадянский брак у семейного кодексу не существует, але все ж таки ми так між собою в по побутовому mm -hmm. житті його називаємо. Тобто ці люди, які жили разом, багато mm -hmm. часу щось собі там, не жили, щось mm -hmm. купували, але вирішили розійтися. Чи мають вони, вони право розділити це майно? Ви праві абсолютно в тому плані, що поняття «гражданський брак» в Сімейному кодексі України, а також в Сімейному законодавстві і вообще в нашому законодавстві, відсутні, як таковий. Тому можна сподіватися, що гражданский брак – это проживание мужчины и женщины одной семьей, э, но не состоящих в браке между собой, либо в любом другом зарегистрированном браке. Все имущество, которое приобреталось во время совместного проживания, оно будет являться общей совместной собственностью. Но для этого нужно доказать, то есть супруга, заинтересованное лицо, либо супруг, либо супруги, супруга, для того, перед тем, как делить имущество, им нужно доказать, что они действительно были, проживали вместе, вели домашнее хозяйство, и накапливали какие-то денежные средства и приобретали имущество для того, чтобы это имущество впоследствии делить. То есть первый этап это им нужно обратиться в суд и получить решение суда о том, что они проживали одной семьей и вели вместе совместно домашнее хозяйство. Далее они уже смогут показать, какое имущество было приобретено во время брака и также таким же образом, как и супруги в браке, имеют право его уже делить. Если между этими супругами, вернее, между мужчиной и женщиной, которые проживают вместе, нету никаких других договоренностей, которые должны быть обязательно, конечно же, документально оформлены в письменном виде. Все дома на идеальности, да? -да. да? Дуже цікава розмова і, на мою думку, можна говорити на цю тему безліч часу, але, на жаль, наш час не є обмеженим. І я хочу запитати вас, Тетяна, чи є таке питання, якого я ще не задала вам сьогодні, але воно є важливим і на цю тему обов'язково треба поговорити. так, да, такий питання є, наприклад, скажімо, питання іскової давності. Нужно сказати, що іскова давність не приміняється до требованням у розділі імущества супругів, якщо брак між супругами не розторгнутий. Если брак между супругами расторгнут, то применяется исковая давность в 3 года, но она исчисляется не с момента расторжения брака, а с того момента, когда супруг или супруга узнали об отчуждении общего имущества супругов. Например, во время брака супругами был приобретен дачный участок с постройками. После расторжения брака прошло 10 лет, и супруга узнает, что ее бывшим мужем данный участок был продан каким-то третьим лицам. Вот с того момента, когда супруга уже узнала, что имущество было продано третьим лицам, и начинает истекать срок исковой давности в 3 года. То есть она должна обращаться в суд и доказывать то, что это их общая совместная собственность, и супруг не имел права без ее разрешения, без ее ведома отчуждать данное имущество. Дякую вам, Тетяна, дякую вам за сьогоднішній візит, за професійну консультацію і від свого імені. І я вважаю, що і від імені глядачів, тому що дійсно спілкуватися з професіоналами завжди корисно і дуже приємно. Хочу побажати всього найкращого і до наступних зустрічей. Вам, шановні глядачі, теж хочу побажати всього найкращого. Нехай вам щастить і до наступних зустрічей в ефірі.